І прямо зараз ми маємо зв'язок телефонний із блогером, журналістом Денисом Казанським. Доброго дня, пане Денисе! Здравствуйте і вас вітаю сьогодні. З'явилася інформація про те, що терористи оголосили про етнічні чистки українців у горлівці. Як це можна пояснити на вашу думку, і власне до чого це призведе? Ну, да, эту информацию, собственно, я и обнаружил в группе самообороны Горловки, ВКонтакте, есть эта ссылка, вы можете ее сами по ней сходить и посмотреть, почитать. Ну, собственно, этнические очистки там уже давно проходят, то есть они начались еще весной прошлого года, вот как раз где-то год назад, когда стали убивать людей за украинские флаги, за проукраинскую позицию. Вот, просто долгое время этого как бы не признавали, а сейчас об этом уже пишут э, открыто в социальных сетях. То есть э, так и говорят, что мы будем чистить город от укропов. А чему м а, открытая была эта порция информации? Она Ну, потому что вы посмотрите, да, что происходит. То есть уже понятно, что совершенно нечего бояться, что никто не может наказать. То есть, а, а что, чем это может навредить, вот такая информация? Да ничем. Ну, понятно, что НА НАТО не ведет никакие войска, то есть Америка бомбить не будет. Украины сил додавить не хватает. То есть мир бессилен против вот этой как бы навалы, да, которая идет в Украину, и поэтому никакой ответственности, никакого наказания нет. И, естественно, от безнаказанности, то есть там можно вытворять все, что угодно, и, соответственно, не, не переживать, можно об этом откровенно заявлять, а кто-то потом скажет, что он там сильно озабочен и так далее. То есть идет сценарий просто Руанды, и единственное, что, ну, к счастью, что можно сказать в положительном плане, то есть это то, что в принципе большинство украинцев, проукраинские настроенных людей, они уже уехали. То есть вот этот миллион человек, который покинул Донбасс по официальным данным, в Украине переселенцы, это, конечно, те люди, которые в первую очередь занимали проукраинскую позицию и которые понимали, что их там просто истребят. І поэтому ані вот эти вот четверть населення, которая всегда придержувалося таких патріотичних позицій, где-то вот четверть треть она оттуда виїхала. Як ви думаєте, пане Денису, для чого це зараз ось вот так відкрито про це наголошують, щоб залякати людей? Щоб вони ну власне вони після цього мають почати мовчати, не виявляти свою проукраїнську позицію, чи мають виїхати звідти? Ну, да они хотят зачистить, то есть они прямо говорят о своей цели. То есть, конечно, им невыгодно иметь каких-то людей, которые будут оттуда обнародовать какую-то информацию, которая для них неудобная, там об этих грабежах, кражах и так далее. То есть они, конечно же, мечтают полностью, ну это всегда, в принципе, там так и было, да, в Донбассе мечтали подавить всякое инакомыслие, чтобы никто не раздражал, не было никаких, значит, людей, которые не согласны. Ну, вот это, типичное такое тоталитарное, тоталитарное, осознание, типичный алгоритм действия вот для власти какого-либо тоталитарного государства, ну, неважно, там, признанного, непризнанного. И вот, до чего это призведе, Что не появятся там людей, вони все выедут? Или будут просто молчать? Просто это Нет, ну конечно все люди, которые ну, в принципе адекватны, которые видят какое-то свое будущее, вообще планируют развиваться, планируют э, жить в нормальных условиях, давать своим детям нормальное образование, они оттуда уедут. То есть неважно куда. Те, кто не любит там сильно Украину, ну поедут в Россию просто. Те, кто не любит Россию, поедут в Украину. Но понятно, что жить в таких условиях, в непонятном каком-то образовании, которое напоминает вот эти африканские страны, где какое племя лучше вооружено у того и вся власть, то есть, естественно, там жить просто опасно для всех, потому что вы же видите, что они хватают, арестовывают и своих министров, и своих же деятелей, и для них абсолютно, то есть, неважно, кого ты поддерживаешь, будь ты ополчение, с тебя могут свои же там расстрелять, за какую-то мнимую, какую-то провинность. То есть это, это реалии, и никто там не может чувствовать себя в безопасности. И понятно, что оставаться будут те, кому, ну, кто совсем, либо бедные люди, которые вот не могут абсолютно нигде больше устроиться, не могут никак себя нигде применить, либо те, кто планирует вот заниматься именно, вот себя реализовывать в этой отрасли грабежей, мародерства и так далее.